Тем временем в храме Вознесения Господня в Керосе Карткировского района планируют очередной субботник. Набирают желающих помочь в восстановительных работах. Каменная церковь была построена здесь еще до революции. В 2015-м здание пострадало от пожара. Спустя 3 года настоятель храма соседнего поселка Урьёль Сергий Минин вместе с прихожанами решил возродить разрушенную святыню. Иван Беречевский продолжит. Строительные леса в Кировском храме поднимаются до самого потолка. Сейчас работы как раз ведутся под самым куполом. Волонтеры очищают старую штукатурку со стен. Каждый час работы приближает к открытию храма, получается, к первой службе. Возможно, это событие, когда в храме начнутся служения. Живет село, на самом деле, около 200 жителей всего проживает постоянно. Я считаю, что это очень мало. Возможно, село живет. Согласился с радостью, потому что редко, когда у меня выдается помочь церкви хоть чем-то. Работа тяжелая, но тяжести не замечаешь. Все-таки делаешь великое дело. Без волонтеров было бы совсем туго, говорят местные активисты. Работы много, а рук не хватает. Желающие приобщиться к богоугодному делу приезжают сюда на субботники, не считая со своим личным временем. Есть только возможность, приглашаем тоже потрудиться, помочь украсить наш храм. Нужно убрать штукатурку и затем красить, штукатурить, чтобы было здесь чисто, красиво. Затем, может быть, и расписывать. Восстановление каменной церкви в честь Вознесения Господня началось почти 4 года назад. Тогда даже не знали, с чего начать. Зданию было больше века. А 7 лет назад оно пострадало от пожара. Ни потолка, ни пола, ни крыши не было. Начинать трудно, а потом уже как все само собой идет. Как и люди, и спонсоры появляются, и люди помогают. И вроде как... И какая-то невидимая сила помогает тоже. Вот это вот очень чувствуется. За 4 года вынесли из здания мусор, сделали кровлю, пол. Сегодня утепляют потолок. Закрыли потолок черновым потолком. Будем утеплять на следующей неделе. После этого начинаем отделять основной храм от трапезной. Тоже утеплять как бы. Еще бы до холодов установить окна и поставить железную печь. Ее храму подарил один из благотворителей. А значит, внутренние работы можно будет проводить до поздней осени. Иван Беречевский, Владимир Кривцун, телеканал Юрган, Карткировский район.